Вот моя теперь новая коробка, новая со старыми дырками. Посмотрел я ее поближе, оказывается, она половинилась, разбиралась. Не знаю, что здесь ремонтировали, но утверждают, что она целая и исправная. Ну, я так-то включал передачи, все включается, вращается, вроде бы должно быть нормально. Так, друзья, всем огромный привет. Как видите, я уже с грязными руками начал продолжать занятия с автомобилем. Будем сегодня устанавливать ГБЦ. Сейчас немного покажу, расскажу, что, куда, зачем. То при установке ГБЦ немного будет поинтереснее. Расскажу вам некоторые нюансы. Ну как некоторые, а их здесь много по установке ГБЦ. Вот. Расскажу, какие мелочи здесь есть, на которые надо обращать внимание. И работу, последовательность. Все расскажу, покажу. Постараюсь по максимальному объяснить, показать и рассказать. Ну что ж, вот перед вами головка блока цилиндров, которую свозили на проверку, которую проверили. Выяснилось, что головка была поведена не сильно, но была поведена. Произвели шлифовку ее, шлифанули. Вот. Поменял я здесь колпачки маслосъемные. Колпачки менял 2 года назад. Есть где-то видео на канале, как я менял колпачки, притирал клапана. Этот раз я не притирал. Вроде прилегает все. Не видно такого, чтобы оно там где-то что-то загазовано было. Все вроде бы с клапанами связаны. Все вроде бы здесь хорошо. Вот. Подменили мне еще 2 заглушечки. Вот одна и вторая. Вот с этой стороны одну я менял сам. И с торца тоже еще одну менял. Но они посмотрели, что ржавые уже были совсем. Подменили. Вроде бы вопросов не должно возникнуть. Видимо. И тут вот ковыряли, смотрели. Вот эти вот маленькие. Чтобы было все нормально. Так, ну что ж. Сейчас я прикручу коллектора к головке и приступлю к ее установке. Взял вот такую вот прокладочку, взял ее с 3-го раза. 2 раза привезли не такие были, а вот 3-й раз уже привезли. Вроде бы такая, как уже нужна. Даже вот лежит здесь бумажка последовательности зажатия головки. Вот цифра 1, 2, 3, 4. Даже с бумажкой. Это не часто встречается, но вот лежит такая бумажка. Сейчас посмотрим. Хотя тут ничего сложного нету. Закручивать, да и все. Закручивать, короче, в шахматном порядке нужно. Ну что ж, прикрутил коллектора. Так, ну что ж, установил я прокладку. Вроде бы все подошло. Все отсюда. Расскажу небольшой нюанс. Перед тем, как устанавливать головку блока цилиндров, я всегда ставлю верхнюю мертвую точку. Для чего это нужно? Сейчас вот стоит у меня на насосе точка верхняя мертвая. Также коленвал все стоит в верхней мертвой точке. Когда устанавливаем головку, мы ее зажимаем, чтобы не было такого, когда ставишь распредвал, когда будешь зажимать его бугелями, чтобы не было такого, что когда зажимаем распредвал, чтобы не попало так, чтобы клапана, которые будут прижиматься, чтобы потом у поршень не упирались. Хотя оно толкнет поршень, когда будем зажимать распредвал, ставить на свое место, и двигатель прокрутится, конечно, но
лучше всего ставить сразу верхнюю мертвую точку, поставить здесь на насосе, и тогда уже все собирать до кучи. Ставим распредвал, на распредвале тоже верхнюю мертвую точку выставляем сразу, и никаких вопросов не возникнет потом, когда будем собирать дальше, ставить ремни. Ну и еще нюанс, для чего нужно сразу выставить верхнюю мертвую точку. Выставляем сейчас, головка снята, выставляем сейчас верхнюю мертвую точку, для того, чтобы потом еще не пришлось откручивать генератор и откручивать заглушечку и туда закручивать болт. Он 3,5, по-моему, сантиметра должен быть, туда вкручиваться и потом проворотом коленчатого вала до упора, чтобы мы не искали эту верхнюю мертвую точку, чтобы лишней работы не было. Так как генератор снять, это времени уйдет, заглушку, болт сделать, потом обратно это все собрать и скрутить, это все время. А так я сейчас вот выставил, все, у меня уже верхняя мертвая точка видно, стоит. Здесь ремень на насосе стоит, все без проблем, можно уже собирать спокойненько. Ну что ж, поставил я на место головку. Сейчас буду закручивать шпильки, болты. Купил я себе звездочку Т-70. Вечно, вот сколько я раз, 3, наверное, уже или 4 снимал головку. Вечно ходил, вечно приходилось мне искать ее, просить. И сейчас вот заказал себе в магазине, купил такую вот звездочку. Уже будет своя. Надеюсь, соберу и не придется больше раскручивать. Пускай будет лежать как хороший знак того, что уже не придется раскручивать. Но будем надеяться на лучшее. Положил вот, короче, бумажку. Ну, это и без нее скручиваете. Вот. Тут вот периодичность как идет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, короче, в таком вот порядке. К середине разгоняем по краям. Короче, зажимаю. Динамометрического ключа нету. Зажимать мы, ну, не на всю силу свою, ну так, чтобы чуть-чуть с минимальным треском. Ну что ж, прикрутил я головку, зажал, насколько это возможно. Вставил компенсаторы. Компенсаторы обильно сразу смазываю, сразу обливаю. Сначала облил в головке, затем уже сам компенсатор обмазываю обильно маслом, затем только ставлю. Сейчас вот вставил еще вкладыши. Сейчас их тоже смажу обильно маслом и буду уже устанавливать распредвал. Еще одну хитрость покажу с распредвалом, что я делаю. Но это уже чуть попозже увидите. Ну вот про какую я хитрость говорил. Короче, здесь стоит по заводу один сальник, я ставлю 2, и еще его крайний, который промазываю герметиком, потому что здесь обычно начинает сопливить. Даже с 2 сальниками. Сейчас об уголь этот подчищу и буду ставить. Буду все крепить. Зажимается распредвал тоже, как и головка блока цилиндров. Тоже 1, 2, 3, 4 и пошло так вот. Сейчас это все промажу и установлю уже бугеля. Ну что же, распредвал я посадил.
Закручивал и этот бугель, и этот, короче. Но раскрутил гайки, чтобы поставить еще эту крышку. Закручивал для того, чтобы так, без этой крышки, чтобы посмотреть, как все село. Село все нормально. Сейчас установлю эту, как она называется, маслоотбойная крышка, как-то так. Сейчас я все обильно кулаки все эти залью маслецом, чтобы не было у двигателя масла на холодание при запуске. Масло, чтобы приклеилось на стенки. А то я все вытер насухо. Так что как-то вот так. Сейчас это все болью. Буду ставить крышку. Установлю ремни ГРМ. И буду потихоньку уже мотор собирать. Что ж, ребята, продолжаю сборочку. Сегодня мой наступил второй вечер сборки. Вчера уже не снимал. Короче, поставил я клапанную крышку. Посадил эти места вот на герметик, все уголки. Вот патрубки где-то поподмазывал, чтобы не сопливило ничего. И здесь вот такие вот места. Тоже это все на герметик, потому что здесь обычно, вот я даже покупал новую прокладку, ставлю, и все равно мокреет, сопливит, блин. Вот. Ну, как правило, герметик в помощь. Промазываете все места, уголки. Здесь-то нормально. Вот именно в таких вот местах потеет, мокреет. Так что вот смазываю, ставлю. Продолжаю, короче, сборочку. Сейчас посмотрим. Будем по порядку идти, собирать. Сейчас детали буду, которые на герметик. Сейчас посажу. Где-то вот патрубки эти, которые я вот обмазываю, чтобы потом тосол, когда морозы, холода, начинает потеть. Так я всегда стараюсь, когда ставлю, чуть-чуть мазануть герметиком и шланзик одею уже и зажимаю хомутом. Помогает хорошо. Что, буду продолжать. Сейчас соберу эти трубочки, мелочевку, покажу, как установить ремни ГРМ. Ну что ж, самая интересная часть — установка ремней ГРМ. Вот, друзья, один ремень ГРМ я уже поставил. Поставил его до того, как устанавливал головку блока цилиндров. Вот. Поставил я его для того, чтобы у меня коленвал не сдвинулся с места. А хоть и сдвинется, чтобы я потом мог посмотреть, что метки у меня на месте. Вот. Поставил его сразу, потом начал уже головку ставить, все эти вот нюансы. Выставил распредвал. Сейчас вот он у меня в верхней мертвой точке тоже. Вот болтик. Вот его сюда вот в отверстие. Хоп. Все. Ну и здесь меточка есть еще. Она должна быть ровно на 12 часов показывать. И также само должна показывать на топливном насосе. Тоже на 12 часов. Но у меня, как видите, вот метка смещена немного. Вот и сделал для себя насечки. Случилось это так, что у меня потек сальник насоса отсюда, с-под шестерни. Там стоит сальник на насосе. И когда я разбирал насос, менял ремкомплект полностью, сальник, здесь вот эта вот шестеренка, и, короче, стоит под конус, и на ней нету шпонки. Она просто одеется, зажимается гайкой,
И у меня получилось так, что вроде бы выставлял ровно, но немножко получилось смещение. Вот это я разбирал года 2 назад. Вот. И тогда я долго мучился. Может, дня 2, наверное. 2 вечера-то точно. Еле я завел машину. Не пойму, в чем смысл, в чем дело. Ну, как оказалось, немного повернул зажигание, и машина заработала. Так что для себя я метку сюда поставил. Заводская стоит на 12 часов. На коленвале метки нету. Метка на коленвале. Вот надо снять генератор. Там есть отверстие, там болтик. Болтик тут выкручиваешь, закручиваешь туда болтик. Резьба на 10. 35 миллиметров. Надо болт такой где-то. И туда его вкручивать до определенного момента. И потом просто коленвал по часовой чуть-чуть вправо, ну, прокручивать и до упора. До упора, ну, прокрутили, уперся, тут болт, все, это верхняя мертвая точка будет. Ну, я для себя сейчас сделал попроще. У меня как снята была головка, я поставил сразу ремень, уже буду отталкиваться от ремня, от топливного насоса. Вот. Так что как-то так. Ремень я установил. Здесь стоят вот на натяжниках. Здесь попроще, чем в других машинах. Здесь вот стоят пружинки. Ты вот ремня поставил, натяжник отпустил, ремень сам натянулся. Сколько ему положено, столько он и натянулся. Ну там через некоторое время придется... Ну, я обычно это делаю раз в год. Просто отслоняю крышку, болтики отпустил, он, ремень подтянулся, все. Ну, бывает, когда поезжу, когда как под настроение. Бывает, полгода пройдет, я отпущу, допустим, болтики, раз и все. Вот. Купил ролики натяжные. Натяжные 2 новые. Поставлю сразу. И этот направляющий. Тоже новый купил. Купил я ролики 2 года назад. И уже, если честно, конечно, печально все с качеством запчастей. 2 года ролику. За 2 года я 50 тысяч не отъездил. Ну, не знаю, сколько бы он еще походил, этот ролик. И также натяжной, который поменял, тоже он вообще там, короче, уже пустой. Вот он, казалось бы, новый ролик. Блин, одной рукой не покажу. Но он уже все, уже шумит. Уже шумит. Его однозначно замена. Комментуется еще замена ремней ГРМ. Менять и помпу в Форде. Ну, помпу я заменил в прошлом году. Помпа ровно год ей. Поменял ее в прошлом году. Хотя у меня та еще помпа, которая здесь стояла, еще она стояла заводская, и на ней была Ford отпечатана. Она не текла, ничего, она в хорошем состоянии, но я заменил. Заменил. Как-то так. Сейчас буду ставить ремень. Ставлю ремень. Стараюсь вот с этой стороны натяжник. Короче, стараюсь одевать, чтобы ремень, вот, у нас эта сторона ремня была натянута. Вот, она натянута, и потом прислоняешь, чтобы зубцы, это, короче, сторона, вот, чтобы понятнее было, он идет вот так вот ремень, чик, туда под помпу, вот так вот, и уже получается на коленвал, с коленвала вот на масляный насос, и по этой стороне пошел, и вот так вот он идет. Я вот эту сторону стараюсь, чтобы она натянута была, чтобы на зубцы зашла. Эта сторона, чтобы расслаблена была. И тогда, когда отпустим, ничего не сдвинется, все будет на месте. Думаю, что установки ремней ГРМ, думаю, что объяснил понятно. Тут, блин, ничего сложного вообще нету. Единственное, что надо, ну, если так чисто поменять ремни ГРМ, снимать генератор и откручивать болтик, кручивать болт. И все, тут сложного вообще ничего нету.
Ну что ж, ремень установлен. Установил. Все по красоте. Достаем болтик. Достаем вот штучечку. Натяжничка отпустил, поджал. Чуть-чуть, правда. Сейчас вот ответственный момент. Всегда его надо делать. Это прокручивать. За насос тяжковато крутить. Лучше крутить за коленвал. Я обычно прокручиваю, и вот ремень стоит. И я обычно делаю так, чтобы оборотов пару прошло. Ну, чтобы ремень хотя бы полный оборот сделал. Тут получится, не знаю, несколько оборотов. Ну, можно, конечно, полный 2 хотя бы оборота коленвала прокрутить для полной уверенности, чтобы нигде ничего не цепляло. Все будет нормально. Ну что ж, сделал я пару оборотов. Нигде клапана за поршня не цепляют. Я думаю, все будет хорошо. Метки. Вот. Все стоят как положено. Как и стояли. Так что я думаю, все будет хорошо. Ремень сел на свое место. Сейчас отпущу натяжника. Этого и этого. Может еще просядет, может не просядет. И потом зажму все. Установлю крышки. Буду собирать дальше. Еще надо шкив на место поставить. Здесь вот, который идет на генератор. Его если не снять, этот ремень снимается, а вот второй на насос не снимается. Надо шкив снимать, потому что шкив большой и как раз мешает шестерня вот на насос, чтобы снять шкив. Вот, как-то вот так вот я делаю. Там посмотрим, заведем, посмотрим. Если что, подрегулируем. Еще зажигание. Бывает еще такое, что раз как-то сделал, машина завелась, все работает, но бухала воздухан. Вот есть здесь вот тоже регулировочные болтики. Вот 4 болтика. И можно смещать чуть-чуть распредвал. Вот этим смещением я убрал это бухание. Ну, я думаю, это, как правило, обычно, если где-то может на, допустим, на одну рысочку где-то промазал ремня, можно подрегулировать. Видимо, так. Вот. Такие вот дела. Что дальше продолжаю работу свою, а там посмотрим. Осталось мне еще глушитель прикрутить, воздушный коллектор, тут собрать эту всю мелочевку. Ну, как правило, обычно мелочевка очень много времени отнимает. Ну ничего, думаю, справлюсь, все будет добре. Так что уже, думаю, надеюсь, самое основное рассказал, что надо при установке, сборке и установке ремней. Так что, а тут уже дело за маленьким. Когда все уже сделаю, будем лицезреть запуск. Я думаю, так, чтобы не отнимать ваше время на эту мелочевку, которую я буду устанавливать, и как-то себе где-то не отвлекаться. Хотя надо и снимать, чтобы где-то продвигаться в ютубе и, конечно же, и вам, чтобы было интересно посмотреть. Как-то вот так. Ну что, будем работать. Что ж, сборка подходит к концу. Собрал я все на место, поприкручивал.
Еще только воздушный фильтр не ставил, потому что хочу налить воды, промыть систему. Здесь вот мне будет полегче подлазить, откручивать сливной болтик. А сейчас вот прокачиваю компрессор, прокачиваю топливную систему. Лайфхак кому, кто не знал. Вот, короче, в обратку воздухом подаем и потихоньку, постепенно прокачиваем, пока с насоса не польется солярка. Ну, сильно предчувствовать не надо, а то может и бак разорвать. Но я вот потихоньку вот сейчас пока с воздухом идет, сейчас вот прокачаю, пойдет солярка, и тогда будем пробовать запускать. Ребята, очередной день. У меня был вчера первый аккумулятор. Поставил на зарядку. Чуть, короче, проснул, немного начал схватывать, но не схватил. Сегодня вот пришел после работы, поставил зарядку. Лег, что-то придремал немного. Жена забегает, говорит, я запустила машину. Вот, короче, машина работает. Не заснял пуск, но жена сама запустила. Все ей не терпится. Водичка стоит, не поднимает ничего. Налил я водички пока проверить. Так что засол купил. Сейчас пускай прогонит. Потом солью воду, солью масло с двигателя. Поменяю еще и масло. Так что, ребят, вот такие вот дела. Пока ничего сказать не могу по поводу головки, но вода не поднимается. Вроде бы все хорошо. Ну, там посмотрим. Время покажет, как что и будет. Сейчас пока поработает. Трактор.